Добро пожаловать на наш канал «Золотые рецепты». Приготовим домашний сироп от кашля. Состав: луковица среднего размера 1 штука, чеснок 3-4 зубчика, 1,5 стакана кипятка, сок 1 лимона, корица 1 чайная ложка, имбирь 1 чайная ложка с горкой, 4 измельченных бутона гвоздики и 4 столовые ложки меда. Приготовление: берем стеклянную баночку, кладем в эту баночку нарезанный мелко лук, чеснок тоже мелко нарезанный, заливаем кипятком, добавляем туда чайную ложку корицы, чайную ложку с горкой имбиря, 4 бутона гвоздики. Все хорошо перемешиваем. И ждем, пока не остынет до теплого состояния. Смесь у нас уже теплая. Добавляем сюда лимонный сок и мед 4 столовые ложки. Хорошо перемешиваем. Закрываем баночку. Встряхиваем. Сироп от кашля готов. Принимают сироп на полный желудок утром и вечером по 1 столовой ложке. Смесь можно хранить в холодильнике 10 дней. Этот сироп вылечит кашель, ангину, выведет мокроту, укрепит иммунную систему. Всем желаем здоровья. Перед применением не забудьте проконсультироваться с врачом. Также не забудьте подписаться на наш канал, написать комментарий, поставить лайк и нажать на колокольчик. Всего доброго!